Вкусного всем. Как просто приготовить майонез за 5 минут. Вкуснее и полезнее магазинного. Пошаговый видео рецепт. Вероятно, тех, кто не знаком с майонезом, не существует. По крайней мере, среди тех, кто смотрит это видео. Но довольно большое количество людей не знает, что приготовить майонез очень просто и быстро дома. Причем мало того, что он будет полезнее магазинного, так как в нем только натуральные продукты. Его еще можно сделать на любой вкус. И провансаль, который мы будем готовить, лишь один из них. Майонез может быть с добавками чеснока, сливок, сметаны, разного цвета, с паприкой или куркумой, может быть с зеленью и совершенно разных вкусов. Главное, что должно быть на кухне для этого, это погружной блендер. Желательно с мощностью не менее 700 Вт. Если у вас есть блендер с турборежимом, считайте, что у вас есть все для майонеза. Ингредиенты просты до безобразия. Яйца, растительное масло, я люблю с оливковым, недорогим, на котором хоть и указано, что оно экстра вирджин, но с вероятностью 100% оно второго отжима, судя по цене. Если берете концентрированные масла, кунжутное, оливковая экстра вирджин, конопляная, грецкого ореха. Делайте из них только добавку, процентов 20. А остальное возьмите обычное недомашнее подсолнечное масло. Объем масла каждый раз будет разным. Я указываю ориентировочный минимальный. Соль и сахар обязательно, иначе будет пресно и не очень вкусно. Уксус я использую винный, можно обычный белый, хотя он и не совсем уксус, так как сделан химически. Еще очень вкусно получается с фруктовыми уксусами или белым вином. Чем кислее, тем лучше. Кажется, это единственный рецепт, где такое вино – это хорошо. Для провансаля потребуется горчица. Можно не острую, можно острую. Тут каждый раз вас ждет новое открытие вкуса. Готовить просто. В емкость для взбивания широкий стакан взобьем яйца. Температура яиц не имеет значения. Добавим соль и сахар по пол чайной ложки каждого на одно яйцо. И взобьем погружным блендером. На максимальной скорости. Пока не перестанете слышать, как крупинки бьются об стенки сосудов Перестали биться, сахар и соль растворились. Начинаем добавлять масло. Прелесть этого рецепта. Во-первых, не надо капать масло по чуть-чуть. Налили ложки 2-4. Взбили. Налили. Еще раз взбили. Каждый раз взбиваем секунд по 20, хотя это не принципиально. Видите, оно начало становиться белее, но все еще жидкое. Эмульсия уже начала создаваться. Опять добавляем. Опять взбиваем, чтобы масло стало частью эмульсии. Опять добавляем. Опять взбиваем. Уже начинает густеть. И так около 10 раз. Минуты 3-4 займет. Когда после добавки масла майонез начинает расслаиваться, так как вы видите, конец взбивания уже близко. Бесконечно масло не может становиться частью эмульсии. Когда вы сможете сделать надрез на майонезе, он готов. В принципе он был готов и до этого, но был не очень густым. Так как мы сейчас будем добавлять продукты, которые сделают его более жидким, пусть будет очень густым. Добавляю горчицу. Будет не просто майонез, а майонез провансаль. В отличие от обычного, в нем есть горчица. И винный уксус. У него приятный привкус, и теперь такой же будет у майонеза. Взбиваем еще раз до растворения этих ингредиентов. И не прошло и 5 минут, у нас все готово. Майонез не падает с ложки, значит прекрасного качества. А вкус? Натуральный майонез из свежих яиц и хорошего масла. А не яичного порошка и непонятного масла с химическими вкусовыми добавками. То, что мы показывали вам, это базовый по сути рецепт, исключая, конечно, горчицу. Ее вы можете не добавлять, на пол чайной ложки больше возьмете уксуса. Или не добавляйте этот дополнительный уксус. Или добавьте вино, а можно в конце добавить свежего чеснока. На два яйца головку, к примеру. И будет обалденный чесночный майонез. А можно зелень. А можно паприку или куркуму для цвета. А можно, короче говоря, вариации сотни. Одна или несколько добавок. Экспериментируйте. А мы ждем вас на наших видеорецептах. Подписывайтесь на канал Корчма. И будьте здоровы!